Вот сейчас на шпильке М5 проточил диаметр М4 и навернул резьбу М4. Вот сюда сажается, вот здесь нет резьбы, сюда сажается подшипник. Вот эта штука 5 просовывается в отверстие пятерка, вот здесь вот. А с другой стороны подшипник зажимается, потому что у него диаметр внутренний 4, зажимается шайбой на М4. Вот, грубо говоря, он отцентрован. И остается только сделать прокладку либо из эпоксидки, либо термопистолетом, либо еще чем-то. В общем, закрепить.